Начинаем новый проект печки, довольно-таки интересный. В цехе в своем, чтобы не пылить на объекте. Объект находится в Башкирии. Сейчас на данный момент заготовили уже порядка 130 деталей. Это плинтусовые просто ложки, тусовые угловые детали, радиусные, внутренние. Делаются они на вот этом станке. Радиус 125. Сперва отрезаются под углом. Вот обрезки от них видно и в ведре. И потом уже проводятся на этом станке. И после этого уже зашкуриваются еще шкуркой финишно. Кстати, сам проект, вот она, печь на миллиметровке уже разрисована. Дверки, все. То есть это будет отопительная печка, поддувало, дверка большая, 410, будет подниматься пламя, облизывать чистую камеру снаружи, покажем это, ударяться, и нырять вниз, проходить, прогревать стены печи и уже после подниматься наверх и уходить в трубу. То есть она, по нашему пониманию, она будет полностью горячая. Довольно интересный проект. Печь будет с рязанского кирпича. Неплохо себя этот кирпич зарекомендовал. Такой вот он очень похож на кирово-чепецкий. Неплохо в обработке. Можно его обрабатывать, то есть точить. Внутрянка, конечно же, как всегда, будет шамотная. Два вида деталей наточили. И еще видно, что много видов деталей еще предстоит точить. Заготовим все детали, помоем их, высушим и поедем уже складывать печь на объект. Доставлен, начинаем заносить заранее заготовленные фигурные кирпичи. Оба. Первый день, как в первый раз, да? Да. Начало есть. Здесь почти в 3 ряда у нас загружено. Прицеп 320 на 1,5. Вот она, красота какая. Все через прокладочки. Сейчас интересный момент формирования шахт. Здесь по центру видно шахта, это подъемная подача воздуха, тот же зольник. А здесь опускные две, справа и слева. И сейчас будем перекрывать. Перекрываем. Мы ныряем сюда, проходим наверх. Перекрытие будет не очень простым. Где-то сантиметрик мы оставим, может 1,5. Байпасик. И здесь и оставим такой вот дымоходик небольшой, потому что их два. Примерно дымоход будет 17 сантиметров примерно. Можно даже и 12 сделать. Будем думать. Скорее всего сделаем даже 12. Не выбрал какой-то один дымоход, а опускалось сразу в два. Потому что печке нужно именно 12 на 25 общий дымоход. Если здесь сделан 12 на 12 и там 12 на 12, тогда печка пойдет по обеим сторонам. Отступ от бревна примерно 12 сантиметров. Потом 12 сантиметров это у нас пол кирпича. И еще стенка на ребро плюс 65 миллиметров, 6,5 сантиметров. Надежно. Ну, получается двухконтурная стена. Защищаем здесь лещаткой. Обычно этого не делается. Обычно прям так пускается, чтобы быстрее задняя стенка прогревалась. А если ставим на ребро кирпич, дольше прогревается задняя стенка. Но зато будет безопаснее по пожаробезопасности. Потому что уже будет два контура, а не один. Теперь наглядно видны опускные каналы. Опускается вниз, подвертывается и выходит наверх. И открылся канал дожига. Подача воздуха для дожига.
Топливник снизу уже готов. Термозащита. Место под колосник. И под колосником фонариком осветить. Там уход идет внизу в шахту дожига. Воздух будет подниматься, вот по этой шахте выходить, дожигать газы. Сверху рассчитывается уже прикрытие. Белая духовка ставится. Почему белая? Огонь будет ее снаружи облизывать, а не снутри. Она вся будет чистая внутри. Здесь все рассчитывается. Сейчас делаются подпорные вот эти зубья. Сейчас будут укладываться плиты. Нумерацию плит забыл. Потом как-нибудь добавлю или подпишу. Но размер плит 460 на 230 на 77 миллиметров. Закинули первую плиту, чтобы 94-ю. Будут всего такие две плиты. Она будет формировать дно уже духовки. Духовки по белому. И здесь мы видим проходы, которые вокруг идут газовые. Сейчас вторая тоже ляжет. И здесь пойдет стеночка. И она как бы у нас будет выходить наверх пламя и сливаться уже в бок и уходить вниз на два канала опускных. Потом здесь поднимется и пройдет еще по наружке. И уже над камерой пройдет и уйдет в трубу. Между ними поставим задвижку, чтобы был летний ход и зимний ход. Готов? Ну, Монтаж. в одну харю. Давай. Она 17 килограмм всего лишь весит. Где большая резиновая кувалда? Видишь, железным молотком бить запрещается. Потому что удар железным молотком может сделать Ладно. микротрещинку в блоке. И потом блок может лопнуть из-за этого. Видим здесь опускной канал вниз. Он ныряет, проходит канал до самого низа печи. Проходит в бок и поднимается как таким полуколпачком. Это подъемный канал. Будет уходить и уже дальше подвертываться, уходить туда, встречаться с правым каналом и уходить в трубу. Динамики всегда в пол кирпича стараемся делать, чтобы тепло отдавала печь. Но, допустим, вот этот декор, он выступает и расширяется стенка. Спереди, конечно, мы ничего не можем сделать, да и не нужно, потому что здесь большой такой свес видно, внушительный. Его нужно перевязать, чтобы кирпичи не клюнули. Поэтому здесь будет перевязка идти, еще у нас будет вытаскиваться, стенка какая толстая. Но здесь ядро, здесь высокая температура, она будет передаваться, греть эту балку, как говорится, переднюю снутри. А снаружи здесь стоит большая чугунная дверь. Мы уже по опыту много лет знаем, что когда топится, эта дверь сильно раскаливается, и от нее идет сильный жар, прогревая вот эту всю часть кирпича. Поэтому как бы он будет греться и снаружи от дверки, и снутри от ядра, поэтому тоже будет постепенно прогреваться. Так что здесь печь так устроена, что она вся будет горячей полностью. Здесь нет ни одного кирпича, который бы не грелся. Потому что вот здесь, соответственно, тоже опускной канал вниз пошел. Это тоже проходит вниз, опускается также в бок и поднимается таким уже более широким колпаком. Здесь видно тоже этот колпак. Повыше уже здесь будет заужение. Интересный момент. Видим, что шамотное ядро, все, что к нему прикасается между шамотом и красным кирпичом, есть демпферы. Такие. Это керамическая вата, она не горючая. Хорошая штука. Мы ее прям на глину крепим и к нее впритык уже подпираем. И тем самым шамотное ядро сильнее расширяется, чем красный кирпич. Поэтому оно будет играть. Здесь видно тоже. Вот эта вата белая, керамическая. Она работает как демпфер. Чтобы не расперла печь. Потому что шамот, он расширяется гораздо сильнее, чем красный кирпич. Гораздо быстрее. Но отдает тепло, в принципе, примерно так же. Но сзади я уже говорил. Еще раз скажу, что здесь пол кирпича стенка. И еще на ребро стенка. Как бы два контура защиты. Потому что бревно рядом. 12 сантиметров до бревна. Но все равно у нас от огня получится все по ГОСТу. Вот до огня у нас примерно 36-30. Ну, где-то так будет 36. Ну, по ГОСТу 38, но это так плюс-минус. Плюс еще надо понимать то, что здесь уже пламени как такового особо не будет, потому что пламя все будет биться в духовку. Здесь духовка, вот она. Это дно духовки мы сейчас наблюдаем. И духовку полностью видно сейчас по просветам, что со всех сторон она обдается огнем вокруг. Ну, только спереди нельзя обдать, потому что здесь дверка. А по бокам, и сзади, везде, и сверху будет пламя. И оно, естественно, будет отдавать весь свой жар. И сюда уже в заднюю стенку будет уходить более меньшая температура. То есть, если внутри можно наблюдать 500, здесь уже сверху будет 300, и здесь уже где-то 150-200 будет на опускном канале. Это не критичная температура. Начинаем духовку. Это уже термозащита. Также это монтажный портал для двери. На сухую вкладываем сейчас, чтобы все понять. Вот они проходы. Здесь 3 с этой стороны, 3 с той стороны, 6 на 7 сантиметров и 3 сзади еще прохода. Сейчас формируем интересный момент. То, что здесь сейчас так закрываем. И вот этот контур вокруг духовки проводим. То есть контур такой. Этих отверстий мы посчитали. 6 на 7, 9 отверстий. Это получается 330, по-моему, квадратных сантиметров. Вот. Обычный проход, который идет 12 на 25 для печи, он имеет квадратуру 300 квадратных сантиметров. То есть чуть-чуть даже запасом выход будет вот здесь вот вокруг. Этот контур, то, что у нас прямо из там можно увидеть внизу топливник, да? То есть это прямо напрямую из топливника будет лететь, проходить вокруг самого кирпичного
кирпичную духовку и уходить здесь, опускаться на два разных канала. Получается, что здесь уже вот идет облицовка, допустим, вот он, печной кирпич хороший. И все, и зазоры получаются одинаковые. Здесь уже будет 3,5 сантиметра зазор. То есть второй контур пойдет. Это первичный контур, а это вторичный контур. Как бы два дымохода будут проходить в этой промежности. И также справа. Уже все показали, техничку, все понятно, ясно всем. Думаю, дальше снимать не надо. Первичный контур зашел, даже открылось два газослива. Вот они, 180 на 120. Задвижка встала. И это уже формируется газослив. Под углом будет выводиться углом в трубу газослив. Это задвижка летнего хода. Здесь дальше сформируем задвижку зимнего хода уже. Опа, шибер стоит. А шибер-то уже второй стоит. Вот первый, вот второй. Уже перекрышка идет полным ходом. Канал сейчас перекроется и проходит здесь и уходит все в задвижку. Там также ядро шамотное отдельно от красного кирпича через прокладочку. Прокладка специально загибается сюда. Здесь еще сверху ее заложим, чтобы она не нырнула вниз в будущем, не упала и не закрыла дымоход. После морозов в доме стены 10 градусов, 26, 25. Блин, а на ощупь теплые. Так, и печка, получается, только затопили. Вот она, 9,8 градусов, 9,7. Ну, тоже, короче, в среднем здесь 10 градусов мы наблюдаем. Снизу вот 5. Фундамент промерзший, 3 градуса первый ряд кирпича, вот, 6, 9, 10 градусов в общем в помещении. Печка внутри тоже 10 градусов. Это белая духовка. Кстати, дверка, что у нас тут? 103 сверху. 200, да, больше поверю. Это там 400, туда пробивает, наверное. Или стекло 400 градусов. Сейчас все пламя идет, бьет вот эту духовку, полностью со всех сторон обогревает. 236 градусов, 244. Но говорят, что хлеб выпекается при 240. Вот сырые у нас учпачмаки. Один уже прилип нечаянно. Так. Хоп. Чуть-чуть подержим. Прилип. Магнит туда впендюрил. Ну, я не буду все, наверное, а то вдруг они сейчас сгорят или что, я не знаю. Так парочку просто ради прикола. Она, смотри, вот раз, и держишь чуть-чуть, она прям прижаривается. Припекается. Да, чик, все. Нормалды. Вот тебе печь-камин. Она же и тандыр. Она же и русская печь. Она же и мангал. Только шашлыки мы не брали. Она же обогревательная. Да, она же и отопительная. Она же еще и духовка. Там хлеб поднимается. Духовка еще не прогрелась тут. Но уже тесто вон поднимается. Потом ее растопим до 240. И хлебушек еще испечем. В духовочке тепло. Хлеб поставили, чтобы поднялся. Сейчас мы промерили 240 градусов. У нас вот здесь вот в топливнике. Попробуем в нем запечь хлеб. Вот 230 даже показывает. Стеночки, наверное. Наверное, там потеплее будет. Он уже поднялся хлебушек. Ну, хлеб 20 минут, по-моему, 20-25 минут Ну, печется. такой жиденький прям. Нормально. Ага. Ну все. И самсушки там же. Вон. И даже яблочки здесь. А тут получается, ну, мясо уже поставили так, чтобы подогревалось, потому что что тут температурка, вон она.
Всего лишь 180 градусов задняя стенка. Боковые 125. Ну, пока еще... То есть это был первый протоп. Ну, точнее, второй. Но потихоньку мы сначала жару сейчас не даем. Подсушится, потом еще протопим. Потому что она еще сырая. Много сильно топить нельзя. Пойдем пробовать хлеб. Да, готов быть должен быть. Первохлеб в этом году. Горячий. Начнем вторую тоже доставать. Вот тебе, пожалуйста, хлеб. В печь-камине, можно сказать, да? Самосушки, хлеб. Вот как горяченький. Так, в духовке сейчас у нас 190, ну уже неплохо. Но мы уже прекратили топить, потому что это одна из первых протопок печи. Нельзя ее слишком сильно, поэтому перекладываем все это туда, где погорячее. По привычке, по старой, да, прямо на угольки. Тут у нас температура 440 градусов. Закрываем. Сейчас здесь цыпленок точно дойдет. Тут температура 215. Маловато для лепешек, да? 215? Да. Вот на позади стенки Подина. А боковые вот эти? Вот 200, самый дальний вот угол 246. Но под сам вот здесь, вот, видишь, 170, 168 вот играется. Вот. А ну потолок? Потолочек в самом конце 167, 174, вот самый уголок вот 194. А вот поближе к дверке и 150. Еще не аккумулировалось. Короче, только вот эти вот ребро, которые вот это сбоку, да? Ну вот заднее вот снизу 230, видишь, вот там можно лепешку сделать. А вот эти сбоку? Ну вот эти сбоку 190, 180, вот, 214, 203, 222. Вот чуть погорячее вот здесь вот. Правая стенка, левая, видишь, чуть попрохладнее. Не, ну смотри, где, опять же, видишь, в углу там 265. Угол 190, ничего себе, углы обычно холодные, а тут наоборот углы горячее, 220. Ну, к задней стенке тяжело лепить, надо на табуретку вставать, да? Да. Ну, а здесь боковая стенка слишком жаркая. Хотя нет. 220 пока, но это через стекло. Ой, смотри. Ага, я про это и говорю. Откроешь дверцу тут? Промерюсь здесь, смотри, что по стенкам. О, зажурчало-то. А нет, стенка-то 380. Нет уж, 420. Лепешка сразу сгорит нафиг. Да. Зажурчало, да, там сразу? Ну, я понимаю. Ну, вот эти-то надо... Ну, там температура, конечно, 400. А здесь 200, считай, средняя. Ну, может, сюда их? Вот эти? Вот эти, да, ну надо, что, надо прям на дно положить, что ли? Надо же их тоже приготовить, как иначе-то. Ну, подальше туда. Ага. Лучше. С табуретки приходится с духовкой работать. Высоковатая, но ниже у нее никак не получилось. Не получалось просто. Прилиплось, да? Надо поснимать это. Легко. Ну, прикольно. Прилипло. Прикольно. Ну, раз температура там не 230, я думаю, они пускай там минут 30 побудут, нормально будет, да? Ну, посмотрим сейчас. Нам все равно здесь цыпленка ждать минимум минут 40. Ну да. А мы уже машину загрузили.
Сейчас будем сидеть бамбук курить. А задняя сколько стена, говоришь, задняя? Сейчас померим. 235. Кстати, она как раз подходит под этот... Ну, туда лепешки были налепить. Ну, глубоко тянуться, да? Да нет, нормально. Что тут одна штука осталась? Прикольно, духовка такая. Прилепливаются эти чпачмаки. Ты тут. Как шипят. Ай, падает. Он поглядывает, чтобы не упало. Вот так вот. Ладно, я заглянул, а тут чуть не шлепнулась одна. Смотри, как шипят они, ничего себе. Нормально. Надо эту музыку-то убрать. Журтя. Съемка идет. Пробуем. Еще и лепешки. А, прям на пол же, да? На пот. А что, прилепить думаешь? Да не надо, пускай так. Что-то мне Сейчас сверху мясом посыпет. сразу горячий становится. Духовка. Что-то там самсушки у нас разваливаются, ну ладно. Не самодельные же. Так, а с утра заехали, было плюс 10 градусов здесь в помещении. Сейчас посмотрим, как сейчас стало. Ну, сейчас чуть потеплело, 13,4 градуса пол стал. Был 10, был вообще 6, по-моему, когда приехали. Стены были 10, вот в этой точке, сейчас 17, 18. Так, понятно. По печке смотрим, 50 градусов, 60. Ну, пока она еще тоже не аккумулировала нормально. По-разному, да? Снизу 38. Но было 10. Как бы мы протопили, но сосновыми дровами немного. Поэтому она как бы еще не сильно горячая. Но мы не могли дать сильного жару, да? Никак. Рано ей еще. На печь затрачено в общем 1600 кирпичей, это вместе с трубой. Вот. Из них рязанского полнотелого вот такого кирпича хорошенького печного, его 330 штук целых кирпичей и 330 штук резных, вот этих, которые сделали в цехе, наточили и привезли сюда. Еще 100 штук на самом верху на улице, на трубе. Также внутри печи был использован стерлитамакский кирпич, тоже очень хороший, но он такой кривенький. Но в печах стоит хорошо. Его использовано 542 штуки. И 300 штук шамотных, которые внутри. То есть ядро все из шамотного кирпича, потому что шамотный кирпич стоит подольше. Дольше стоит в печах, чем красный. Уже доказано. Печь в теле в своем размер 1160 на 1160, то есть 1,16 на 1,16 м. Декоративным частям выступ 1250 сюда и 1350 по ширине, потому что декорация тоже вылазит. Верхняя часть уже чуть-чуть заужена на пол кирпича относительно нижней части. По высоте до первой полки 500 мм, до второй полки верха 1500 мм, то есть 1,5 метра. И до самого вот этого верха 2,5 метра. До вот этой точки. Короче, магазинные чпачмаки развалились. Такая красота получилась. Тренируемся, учимся. Пока туда. Тренируемся, короче, по хлебам. Горячие. Ладно. А эти вот такие у нас получились. Красота-то какая, ляпота. Не, ну первые 3 мы, кстати, съели, они нормальные были, подмороженные. А когда они маленько растаяли, мы их прилепили, они начали разваливаться, потому что тут не то тесто. Они не предназначены для того, чтобы их на стенке вешать. И видно, что вот от них просто отвалилось. Такие вот дела. А так-то все работает отлично. Это тут черное. Печь, наверное, уже около часа как истопилась и больше не вытапливается. Меряем температуру духовки. Ну, задняя стенка 200 градусов прям ровно. Где-то есть 210. Ну, самый горячий, да, вот самая задняя часть пода 235 градусов. 240 самый большой. Чем ближе к дверке, тем попрохладнее. Ну, в среднем, короче говоря, 200 градусов здесь. Вот, и они долго будут держаться. Жар оттуда прям хороший идет с духовки. Так, а тут что? Промерим. 265,
244, 248, По-моему, 250. мягенько готово. Ну там пожарче, чем здесь. Чуть-чуть. Пока будет. На 50 градусов там жарче. Так, ну и сама печь потихоньку аккумулируется, да? Ну, максимально вот 77, 79 градусов. А дальше гуляет вот 48. Сколько тут? 43, да? Ну, такая горяченькая, но не сказать, что тут там 90 градусов. Нет. Тут вообще 38. Ну, полка, понятно, что попрохладнее 25 градусов, да? Потому что она расширяется, ее тяжелее протопить нам. 60. 40. Так, по прошествии определенного времени, точно не помню, сколько, но запах очень приятный. А, ну чуть-чуть она румянцем покрылась, курочка-то. Ох, ты как тяжеленько. Ну да, здесь у нас кусок мяса, говядинки в помидорках. Ну все, прощаемся. Эта печь закончена, протоплена. В ней приготовлено. В духовке еще доготавливается. Там хлеб допекается, который не пропекся кусок. И еще не знаю, что там в фольге. Рыба? А, рыба? Ничего себе. Две я тебе показывал, знаю. Он до сих пор шуршит. Смотрите. Хорошо, работает духовочка. Надо доставать, наверное, тоже, да? Кинуть на этот. Ну так-то. Хлеб как хлеб, да? Ну, тесто магазинное, конечно, чуть. Ну, вот я сначала охладил, потом Надеюсь. в пакетик положил. Я вот сейчас поставил там охлаждаться, чтобы потом в сумку запихнуть. Печь протестирована, готова к вводу в эксплуатацию. А мы собираемся, грузимся. Наш грузовичок ждет нас. Следующий. Да.